На Луне во Льве я направилась искать себе подарок на день рождения и нашла необычный и оригинальный магазин Totemica Shop. В нем эзотерика сочетается с эстетикой, а украшение несет в себе более глубокий смысл. Украшение, которое является личным тотемом. Тотем– это наша животная сила, а качество животного присуще его обладателю. Каждое украшение в тотемике сделано вручную. К нему прилагается инструкция со смыслом. Я выбрала для себя тотем кошки. Это мой символ независимости. Также он наделяет обладателя балансом всех сфер жизни и углубляет понимание себя. На сайте Totemica Shop прямо сейчас вы можете самостоятельно рассчитать тотемное животное по дате рождения.